По информации Краевого гидрометцентра, с 23 ноября ожидается ухудшение погодных условий, что связано с прохождением холодных фронтальных разделов через территорию края. Осадки пройдут в виде дождя, мокрого снега, местами сильные. Ожидается значительное понижение температуры воздуха, ухудшение видимости, усиление ветра. В юго-восточных и предгорных районах на перевалах налипание мокрого снега и гололед. МЧС России рекомендует проявлять бдительность, соблюдать правила дорожного движения, правила пожарной безопасности, следить за прогнозом. Напоминаем, что телефон спасения 01 с мобильник 101, силы и средства готовы к действиям по предназначению.